Приветствую всех любителей посмотреть различные обзоры и тесты. В общем, сегодня у нас очередной тест. Уже таких тестов было. Там красная акустика, синяя акустика. Но это теперь у нас в зеленом таком необычном виде. Значит, корпуса распилил сам. Рассчитал корпуса сам. Покраска все автоэмалями. Все, что предназначено для покраски авто. Вот этими материалами я только пользуюсь. Значит, динамики 25GD26B, среднечастотник 5GDШ, это широкополосник, обрезанный фильтрами обрезан, чтобы он не был широкополосником. 10GDV, но здесь катушка не от 10GDV, вот, настраивал, делал все сам, звучит довольно-таки прекрасно, лучше, чем стандартная в разы. Ну и, в общем, что тут еще можно добавить? Вот так вот она смотрится, бока, верха. Попробую отобразить полностью краску. Вот так вот смотрится поверхность. Просто шикардосик. Логотипчик. Фокусируемся. Отлично. Вот, даже поближе можно. Ну, поближе уже не фокусируется, да? Ага, размазывается. Динамики сам все перебирал. NC динамик перебрал, VC динамик тоже, он там все по-другому. Здесь все стандартное, кроме заменен колпачок. В общем, вот так вот. Значит, рекордер Zoom H4, трек включаю, записываем, слушаем тест. Далее каждый делает вывод для себя. Прошу вас пройти потом после прослушивания, написать, на чем слушали, что услышали, что понравилось, что не понравилось, как звучит. Но не слушать на акустике, на какой-нибудь, двухполоске, например. Лучше послушайте в наушниках, там гораздо больше информации получите. Если у вас нет хорошей акустики, с хорошим серединкой, с хорошими низами, то лучше все это дело, конечно, послушать через наушники. I only get one love. I'm gonna do this now with all of me. And this is more than what I thought that it could be. And it's okay if you don't love me quite as much. Everything I've ever felt, I felt with all of me and more, and I'm a little overwhelmed. I've never felt this way.
повсюду. Ты пришла ко мне из сна. Я не мог поверить чуду, но в душе моей весна. Я тобою очарован, светлый ангел неземной. Я любовью околдован. Третьи сутки в пути, ветер, камни, дожди. Все вперед и вперед, рота прет, наша прет. Третьи сутки в пути, слышь, браток, не грусти. Ведь приказ есть приказ, знает каждый из нас. Напишите письмецо, нет его дар. Lights in my face, I'm losing track of every tongue that I taste. It's like the whole world is upside down. Can't even tell if this is real right now. Heads in the sky, we're gonna fly around with flames in our eyes. Just gonna laugh about it all night long. Somebody's gonna have to carry me home. Bad ideas make the best memories. Even if we don't remember, don't remember, don't remember. Oh, bad ideas make the best memories. Even if we don't remember, don't remember, don't remember. Oh. Slaughter number 44. Ну что, послушали тест? Как вам зашло? Что, кому что понравилось? Оставляем свои данные в комментариях, скажем так. На какой акустике слушал, в телефоне, в наушниках, как прозвучало, что понравилось, что не понравилось. А на этом у меня все. Всем мира, добра, удачи и пока.